Я видел. Сегодня мы на южной зоне Собера со Светой. Обедаем мы на таком переезде бревне, который они смогли убрать, а заложили. А на обед у нас, Света, что расскажи? На обед у нас полкило хлеба и, как обычно, две консервы рыбные в ассортименте. А что еще апельсинки, витаминки и стрелка. Витаминки и стрелка. После еды добрались до соленой балки, да? Да? Сейчас я покажу, как побыть местным Иисусом.